Ничего не хотела снимать. Но решил все-таки сниму. Тут такие делегации со всех сторон ходят. А на мосту обалденная девочка ловит рыбу. Но это нельзя не снять. Во-первых, вон уточки. Ну, покажи. Не знаю, какая-то. Вон утки приплыли. Я очень Полюбоваться. Ну, молодец. Красавец. Шнурок, смотри, не наступи. Пока. Да, мама будет рада. Такой добытчик. Мне пакетик дали для рыбы. Ну еще бы. Счастливо. Пока. Как я была не права. Это оказалась не девочка, это оказался мальчик Андрей. Приятный, открытый ребенок. Мне нравятся такие дети. Поймал рыбу, счастлив. Вот такие увлечения с детства закладываются. И человек потом очень многие годы любит рыбалку. У меня Сережа вот так с папой ходил на рыбалку, когда ему было года 3 или 4, он его взял совсем маленьким. И вот так он полюбил рыбалку. Вот, снимать ничего не хотел по дороге домой, а вот что снялось. Птицы поют. Такая погода дивная. Просто прелесть. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Маленький кусочек красоты. Мы на самом деле стали больше примечать, чем раньше. Какая прелесть. Вот у Антоновки очень крупные цветы. И как долго она цветет. А там вон каштан. Вот он. Большущий каштан. Не знаю, получится ли приблизить. Получилось. Вот какая красота. Вот как приятно прийти домой и все это увидеть. Ой, вот где-то я посеяла свои маленькие кусачки зелененькой синей ручкой, сине-зеленой. Куда я их могла положить? Что я последний раз стригла? То био как клематис поднялся. Чего себе? А этот и этот тоже. Давно я здесь днем не была. Пойду-ка я полюбуюсь природой. С вами вместе. Пошли, парник, посмотрим. Неделя. А какие сильные изменения. Такая лебединая шея у мадам. Привет, привет. Ну, не надо, я вас кормить сейчас не собираюсь. Что все кинулись, услышали. Пришла мадам, они думают, что я к ним. Вот в парнике лук посажен, конечно, раньше. Там он уже пошел. А здесь от холода ничего нету. Сейчас я вам покажу, что в парнике. Давайте посмотрим. Сама боюсь до завтра заглядывать. Ну, загляну. Ну, не так, что уж плохо здесь. Прохладновато, конечно, но ничего. Ничего, все полито. Дашке спасибо, полила.
Как вам яблоня? Нежнейшая. Красота. Последние денечки доцветает яблони. И потом долго мы еще до следующей весны такой красоты не увидим. Это просто красота. И я все равно считаю, наша самоизоляция заставила нас очень многое видеть по-другому. Я думаю, нас остановили и просто одернули. Одернули и сказали: посмотрите, посмотрите, как все красиво кругом. И мы это увидели. Очень все красиво. Очень. Так, пришли к парнику огуречному. Что у нас тут? А вот что у нас тут. А тут у нас огурцы подвязывать пора, между прочим. А вот он, этот лук. Вот так он в парнике. И свеколку можно рассаживать. Свеколка здорово подросла. Ого-го-го-го-го-го. Ну и ладно, все хорошо. Прекрасная маркиза. Пошла-ка я домой. Еще домой. Ну и тут немножко покажу, что да как. Картошка. Там я хочу попробовать посадить чеснок. Я не знаю, как это все будет выглядеть. Но чеснок молодой. О, ух ты, бочка провалила шину и хочет навернуться. А там она не падала никогда. Странно. Почему я что-то не так поставила? Ладно, когда я пролью, мы поменяем. А здесь вот сейчас хорошо видны следы этих мерзоедов. Вот это Ричи следы. Если присмотреться, вот как он топтал. А тут куры, но я их как бы постаралась заделать, но все равно. Это жуть как обидно, когда ты стараешься, они тут вон чего. И вон ту кучу, конечно, надо растаскивать, это безусловно. Обязательно грабли мои упали, надо их унести отсюда. Вот. Вот это еще все предстоит. Ну и что, я разгребу. А здесь я, как потеплеет, все-таки посажу, видимо, помидорки. Ну, пока, ребята. А это колоновидные яблони цветут. Ну, условно колоновидные. Я уже рассказывала, как у нас приходил большой специалист по животноводству, который представился человеком, умеющим подрезать яблони. Вот итог его подрезок. Ну ладно, зато цветы красивые. А тут ветка почему-то обломалась. Вот. И цветет. И я не смею ее сломать, мне жалко. Ну пусть она живет, как ей нравится. Здравствуйте, будьте мой милый, хороший, здравствуйте. С новосельем, с днем рождения. Доброе утро. Уже столько времени, я что-то сегодня решила себе позволить долго ничего не делать. Ну, скорее, ну хорош. У тебя же тут 2 кастрюльки стоят. Сейчас все заберу, сварим еды тебе. Такое утро. Пасмурно. Сирень, прям буйство какое-то сирень. Доброе утро. Я сегодня так обнаглела, что я очень поздно кормлю всех. И мне стыдно, но вот так получилось. Сейчас уберусь, а вы вон за ними понаблюдайте. Я не знаю, здесь близко, хорошо видно или поближе куда-то поставить. Вон, посмотрите за этими. Нет, плохо их видно, как бы вам их показать. Ленивцев. Вот они. Толстенные. Ходят еле-еле. Ничего не несут, ни одного яичка. Вообще. И эти на всю толпу по одному. А вообще, конечно, могли бы и поднапрячься. Правда, если это все
самцы, то не могли бы. Ничего себе, 20 минут тут снимала. А я и забыла, что у меня телефон стоит. Я бегаю тут, всех кормлю. Вот здесь растет лимонник. Это рядом с чучелом. Все заросло. Вот это вот тут картошка у меня, если помните. Я сейчас хочу это все перебрать и оставить один лимонник. Ну, приступим, а что будет потом, покажу. Или делать ворота, чтобы речь не бегала. А я вот собралась полоть, а пошел дождь. Ну, пойду сейчас под дождем. Все равно мне надо выполоть лимонник. Он там вообще весь зарос. Сейчас я лопаточкой аккуратно сделаю. А мужики вот тут шпарят Масочку. ворота. Да. Наса. Вот так вот. Ну, пойду. Дождь кончился. Взяла 2 одинаковых перчатки. В свою калитку. Ой, здесь начали работать. Могу проверить? Не надо держать. Или подержать. Ну, а дальше сниму, когда закончу. Несу показать корешочек какой. Ну, тут пока вот выбрала половинку. Вот он, лимонник один. Вот он второй. Росточек там, а вот это вокруг надо все выкапывать. Тачка стоит с мусором, с травой. Появился лимонник. А тут остался клочок травы. Ну, дождь идет. Кап, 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 кап. Ну, что делать? Работать-то надо. Переселение народов. Народы переселились. Цыпочек сюда, у этих все по-прежнему. Стал посветлее, во-первых. А этих вот сюда перевели. Им, оказывается, надо клеточек поменьше. Вот пусть сидят. Дрыхнуть. Я пытаюсь снять, как она там спать укладывается. А ей все мешает. Голову под крыло засунула и спать. Ну, короче, вот так здесь стало. Брудер стоит пустой. Тут так, тут так. Там молодняк. Ну, посмотрим, что будет дальше. Я сейчас открою. Марин, они выскочат моментом. У меня не выскочила сейчас в сарай посмотреть, как здесь дела. Ну, эти сидят, все нормально. Добавила водички.
А смотрю, посередине бегает цыпленочек. Такой молодец, кукленок. А он вот там, видите, щелочка. Сейчас я вам покажу. Издалека вот за их головами видна белая полосочка. Там была дырочка в ящике. Не знаю, сейчас попробую показать, чтобы было получше видно. Вот она. Вот. Я ее решеточки задела. Вот через эту узенькую щель единственное, где он мог выскочить. Потом попасть сюда, потом прыгнуть вниз. И вот он здесь по полу расхаживает. И вы подумайте. А сейчас принесли маленьких фазанят, посадили в брудер. А этих вот сюда им добавили цыпленка. Но пока не вижу, вроде его никто не обижает. Я даже его потеряла среди всех, которые вот он, наверное, не он. Ну вот, а эти маленькие все здесь. Вот что получилось. Видите? Вот это все выпало-то. Культур-мультур. И в огородочке. А мальчика сегодня выпустили. Ненадолго. Под присмотром мы решили пожарить мясца и выпустили этого Змея Горыныча. Он счастлив. Не знаю, как мы его загонять будем, да? Рожа у тебя протокольная, наглая, да? Да, красавчик. Куда? Ничего себе. Я только сейчас заметил пион. Мне, наверное, по пояс. И уже вот какие бутоны. Красиво звонят колокола. И храм видим немножко. Сижу на улице после ужина. Стала вам об этом говорить. Я сижу на улице после ужина. Бабушка там вот занимается хозяйством. Она такая. Ну и чё? А я говорю, ничего. Ничего, вот. Ничего, просто видео снимаю. И что мне захотелось сказать? Я сегодня ответила уже одной подписчице и решил сказать вслух. Вот многие люди считают, что все блогеры живут на показ. Ну, люди, когда выходят на какую-то сцену, даже жизненную, вы же не ведете себя так, как вы ведете себя, ну, сами в семье. Все равно вы на виду. Вы ведете себя определенным образом. У вас там какая-то программа, что вам хочется рассказать, о чем побеседовать. Это как с друзьями. Ты встретился и решил, ну, что-то им рассказать, о чем-то поговорить. И ты разговариваешь. Так и здесь. И вот мне интересно, и вот что интересно, некоторые люди считают, что вот как-то интересная маска, неинтересная маска. Мне хочется поговорить, я поговорю о чем-то с вами. Захочется одеть маску, я одену маску, но это будет моя маска. А вы можете открыть свой канал и тоже о чем-то рассказывать, если вам хочется. Мне вот, например, ну, я не хочу сказать, что нет ничего интересного. Я, например, иногда смотрю Стоянова и «Старый городок». А больше я либо слушаю какие-то книги и читаю, а больше мне просто и некогда особенно, ну, заниматься вот этим всем. И смотреть, как кто-то там чем-то занимается дома, вот вы меня простите, мне вот некогда. Я, может быть, нашла бы интересного для себя человека и стала бы смотреть и общаться с ним. Но пока я не могу найти, потому что я и не искала. Мне просто элементарно некогда. Некогда, и я никого не виню, что у кого-то есть время на это, у кого-то есть время сидеть в квартире, потому что они не хотят там сидеть, но вынуждены. А у меня, к счастью, есть вот этот вот огород,
куча дел в нем. Вот я сижу, думаю, купить завтра краски, как-то покрасить эти ворота или поискать, не осталась ли у меня вот эта зеленая краска от столбиков. То есть я разговариваю, в то же время о чем-то думаю. Ну, я, честно, мне вот прям так смешно. Но почему вы решили, что я буду вот, ну, вообще рассказывать что-то о себе, вот так вот вывернув наизнанку? Ну, да, может быть, когда-нибудь наступит момент, мне захочется что-то рассказать, и я вывернусь. Но для этого у меня есть друзья близкие, как и у вас, впрочем. Я тоже думаю, вы на камеру вряд ли что-то себе позволяете кому-то что-то рассказывать, если это не какая-то игра. Теперь о чем еще хотел сказать? Вот о том, что какая маска на мне одета, это вообще ни о чем. А о чем вы подозревали я буду? Если я как-то анонсировала, что я там буду, ну, я не знаю, плясать Летку Еньку, или баритоном петь, или еще что-то. Я просто сказала, я буду разговаривать о том, что мне интересно. А на мне, кстати говоря, никакой маски не надето. Я вот, на удивление, ничего из себя не строю вам и не собираюсь строить. Я просто снимаю и говорю вам что-то тогда, когда мне это интересно. Вот если у меня нет настроения, я камеру не включаю. Вот сейчас я сделала какие-то дела. Извините, пожалуйста. И мне просто захотелось поговорить с вами. Я сегодня особенно много не упиралась, если честно. Я вот, ну, помыла подоконники в кухне, постелила туда такую специальную, купила пленку толстую, сейчас как вот скатерти прозрачные делают. Очень удобно. Вот мне все хочется на этот стол круглый вот купить такую пластиковую скатерть. Ну, мне как-то не попадалась круглая, а вырезать я не знаю, как ее. И сверху скатерти положить. И она будет, эта пленка, как так держать. Такая толстая, знаете, бывает. Ну вот, выплыла. Лимонник, забыл, как называется. Пересадили мы сегодня птичек. Ну и, собственно, все. Ну, поставила свой вечный огонь, никак не разожгется. Все там занимаюсь. Я, честно, никого не хочу обидеть. Я просто... Ну, жаль, что я как бы не оправдала ваших ожиданий. Но каждый человек живет для себя, а не для того, чтобы оправдывать чьих-то ожиданий. И если вы тоже стараетесь кого-то заинтересовать или оправдывать чьи-то ожидания, наплюйте на них, занимайтесь тем, чем интересно вам. Никому вы ничем не обязаны. Абсолютно. И никому вы не должны нравиться, и не может человек нравиться всем вокруг. А по поводу, как вы говорите, когда, как вы блогеры не любите, я вот к себе даже ни разу не применяла это слово блогеры, ну, раз вы так считаете, что, ну, будет так. Ну, вот что хочу сказать. Люди, которые снимают вот эти блогеры, как вы их называете, да, и как они в принципе называются, они все такие же люди. И я мало встречала людей, ну, за исключением, может быть, кто-то есть там садомазы, которым нравятся какие-то, когда им говорят гадости. Просто кто-то умеет одеть броню и не обращать на это внимания, а кто-то, ну, не испытывает удовольствия от того, что его не то чтобы критикуют, а говорят какие-то неприятные вещи. И ведь вы заметите, пишут неприятные вещи специально, чтобы задеть. Иногда достигают этого, и человек это задевает, ему обидно. Но я еще не встречала людей, которым нравится, когда их ругают. И глупо было бы притворяться и говорить: да, мне так нравится, когда вы там сказали, что я там дура, и что не то говорила, и что еще как-то, ну, дура, это грубо сказано, это я так, к примеру, сказала. Ну, конечно, это не всем приятно, когда говорят о человеке какие-то гадости или просто критикуют. Но есть возможность спокойно воспринимать критику. Ну, правильно, для этого канала открыт. Каждый может открыто высказать свое мнение, сказать, что вам нравится, что не нравится. Вот вы там то-то, то-то и то-то. Ну и что, пожалуйста. Я, в свою очередь, как бы мы же не монологи ведем. Это я вот говорю, но я рассчитываю, что вы что-то ответите. И мне это интересно. Поэтому
в продолжении этого монолога, который я говорю, я призываю вас, и у нас начинается какой-то диалог, и мы друг другу что-то говорим, пишем, и я отвечаю. Я, заметьте, отвечаю всегда, конечно, комментариев не так много, и это несложно, и когда у меня есть время, я всегда что-то отвечу. Но, по крайней мере, я всем благодарна за то, что проявляют какой-то интерес, значит, интересно, значит, что-то для вас вы почерпнули. Да просто общение какое-то с людьми. Мне вот приятно с вами, я поговорила, и слава богу. Ну, правда, я не хочу вас никого обижать, совершенно. Но говорить, что я получаю удовольствие, когда кто-то меня критикует, и мне это нравится, нет, я не буду, мне не нравится. Но иногда критика бывает действительно правильной, и стоит об этом задуматься. И выводы нормальный человек сделает всегда из любых каких-то разговоров. Кто-то даже не покажет виду, что его что-то задело или обидело, но непременно у себя где-то там запишет. Там, вот я обратила внимание, я вот это делаю не то, а вот это я делаю не так. Поэтому зря вы обижаетесь. И, видимо, все, что я вам говорю, потому что меня, наверное, это, конечно, задело за живое. Задел за живое, что вы так реагируете, и что вы считаете, что вы блогеры живут на показ. Вы подумайте сами. Есть ведь такие блогеры, я вот как-то смотрела, показывают такое, ну, что ты понимаешь, человек в жизни так себя не ведет. Он, наверное, хайпует как-то, ему интересно привлечь кучу подписчиков, чтобы у них стало там 1 миллион. Конечно, но я не собираюсь этим заниматься. Ну, по крайней мере, на данном этапе своей жизни мне это неинтересно, я этим заниматься не буду. А зарекаться, что я всю жизнь так буду, да нет, может, я тоже начну такие дурости выдавать, будь здоров, или наоборот, как-то там себя вести, чтобы людям стало интересно, и они там пребывали и пребывали. Конечно, подписчики, это приятно, конечно, это интересно, но сейчас вот то, что стабильно осталось вот такое количество, да мне очень приятно, что вы есть. И как сказать-то, это уже какая-то компания, знаете, когда собирается народ, и ты подружился с несколькими людьми, и у вас собралась такая компашка. И куда бы вы ни пошли, где бы вы ни оказались, что бы вы ни делали, вам с ними интересно и душевно. Вот я сейчас вот так себя с вами ощущаю. Если я вас чем-то обижаю, ну, отписывайтесь. Ну, как я еще могу сказать? Я не хочу ничего плохого никому сказать. Но, опять-таки, я принимаю ваши комментарии. Я для себя делаю какие-то выводы. Я их слушаю, я вам отвечаю на них. И, может быть, вам не нравится, как я отвечаю. И что я отвечаю? Ну, это точно так же, как вам не нравится критика, которую я сейчас говорю в ваш адрес. Вам это не нравится. Но вам хотелось бы, чтобы вы кому-то какую-то критику выдали. Я сейчас не личностно говорю тем, кто мне написал, и кому я ответила. Я говорю вообще в целом. И вот, когда ты хочешь кому-то говорить какие-то вещи в плане критики, ты рассчитываешь, что человек должен измениться, но он по-разному может реагировать на это, так же, как и вы. Вы можете среагировать и услышать это, а можете наплевать. Простите, я столько вам все наговорила. Я просто хочу сказать, все мы ожидаем от людей чего-то, и они от нас ожидают тоже чего-то. Но все ведут себя так, как считают нужным. И вы, и я, и 23 человека еще, и 150 там мимо, но все живут так, как им удобно. Самое главное, если человек никого не оскорбляет. Потому что вот важно, не надо никого никогда оскорблять. Это некрасиво, это неприятно тому, кого ты оскорбляешь. И я считаю, неприятно тому, кто сам это поступает вот так. Оскорблять, мне кажется, когда это все проходит, человек успокаивается, ему, наверное, в душе становится стыдно. Поэтому надо быть добрее. Всем хорошего вечера. Пойду попробую еще раз сжечь костер. Если получится, минутку сниму. И на этом мы с вами на сегодня закончим мероприятие. Пока. Вот костер разгорелся. Труху всякую жгу.
Сейчас еще что-нибудь притащу. А еще хочу вам сказать такую вещь. Вот представляете себе, каждый из нас, ой, какой каштан красивый, посмотрите. Сейчас. Нет, получается показать, я вам покажу потом. Каждый из нас знает, ну, всякие неприличные выражения, да? Другое дело, что не все пользуются. И если бы я открыл канал и начала, ну, нецензурно браниться, ну, меня бы быстро закрыли, но какое-то время ты успеешь. Не все же, наверное, успевает отслеживать. И люди бы пришли к выводу, ой, какая она гадкая матершинница, или там я призывал бы к каким-нибудь поступкам у вас нехорошим. Вы все бы сделали вывод, что я такая мерзавка. А я вот это такой решила вам показаться. Ну, поэтому так себе маска. Нет у меня никакой маски. Я такая, какая я есть. Без маски. Ну, могу и маску одеть, в принципе. Но не считаю нужным. Мне это неинтересно. Ну, на этом все. Я очень надеюсь, что не обидела вас ничем, никого. А всех призываю быть добрыми. Стараться сдерживать негативные эмоции по отношению к кому бы то ни было. А самое главное — быть самим собой. Это не очень просто, но можно. И я вас уверяю, жизнь на показ, я думаю, даже вот эта дикая передача «Дом-2», которая меня иногда просто в неописуемый восторг в кавычках приводит, я уже об этом говорила. Ну, кто-то это смотрит, кому-то нравится. Но я уверена, люди, которые там снимаются, они не такие в жизни, им просто за это платят деньги, и они прикидываются вот такими вот людьми. Я не верю, что в жизни... Хотя всякие люди бывают, но опять-таки они на телевидении, а я не на телевидении, мне здесь никто денег не платит, и маску какую-то одевать я не хочу. А если бы даже и платили деньги, и если бы я решила одеть маску, то опять-таки это было бы мое личное дело, так же, как и ваше, смотреть это все или нажать волшебную кнопку, сказать, да пошла ты, и не хочу даже твою морду поганую видеть. Либо наоборот, ой, как приятно с вами встретиться, спасибо, что вы что-то нам показываете. Короче говоря, выбор за вами. А всем, кто останется со мной, всего доброго. Мне все равно вас всех совершенно приятно понимать, что не видеть, но слышать и читать то, что вы пишете, мне приятно. Пока. Вот немножко вам позитива к вечеру. Вот такой каштан. Такой красивущий. Ну, даже снимая и понимаешь, что все это не передастся. Но очень хочется. Какая прелесть. Дождь начинается. Даже слышно. Вот они, свечи каштана. Нет, это, конечно, волшебное зрелище. И каштан такой огромный. Он какой здоровущий. Вот на такой цветочной ноте попробуем завершить сегодняшний день. Красиво? Мне кажется, это просто очень красиво. Вот какие они вблизи, эти свечи. Каштан, конечно, я очень люблю, когда он цветет. Я стою рядом с пионом. Вот он, к вечеру. Такие красивые вещи покажу, чтобы вы спали и думали о цветах, о яблонях. Просто о чем-то хорошем.
на таких ландышах садовых. Они от дождя даже полегли. О, какие ландыши. Ну все, спокойной ночи, приятных сновидений.